Мастер-классі Маргарита, Марія. мама Маргарити Марина. Ділюсь посиланням зразу. Так, все, у нас сьогодні на повестці дня, Так все, у нас сьогодні на повестці дня майстер-клас Макіяж і невеличка фотосесія. І так. С так, ну, Марина, э, просто... Э, а можно? Да, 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 вот прям надо расслабиться. У нас есть три точки красоты на лбу, ага. две на щечках, э, носик и подбородок. Мы всегда начинаем с очищения разложили нашу пеночку пеночка с равликом. она менее, больше, наиболее универсально, и мы робимо вот такой вот массажик в это время, когда мы разносим пеночку по лицу, у нас очень нежно снимается вот такая вот наша кожная салка, которая выделяет сама сама кожа. И нам практически даже не надо как-то там особо его массажировать и так далее. Смотрите, как только вы чувствуете, что кожа тянется за вашими ручками, вы наносите немножко водички на кончики пальчиков. Значит, вы не трете, не растягиваете шкиру. Это очень важно. То есть вот так вот положили, сама пеночка поработала. Вы ее немножко помассажировали. И э, так как у нас у модели фактически нету макияжа, э, то мы ее сейчас тепленькой водичкой, спонжиком просто снимаем. Я просто пришла без макияжа. А, да, дякую. Потом еще знаешь, что тут напряжение с этим водичкой. С водичкой, с теплой водичкой, да? Думаю, один переживал переживу. Так, ну и мы снимаем. Видите, очищение одно из самых важных вещей для нашей кожи. Потому что кожа всегда дышит, она всегда работает как выделительный орган. А при том, что у Марины кожа тонкая. Я сейчас, наверное, что-то вот такое вот. Да, что-то нужно, да, да. Кожа тонкая, но я вижу, что, например, там тот же самый подбородок, он более жирный. И это говорит, может говорить о том, что есть вопросы с ЖКТ, потому что подбородок и вот этот вот треугольник, он говорит о том, что это именно, ну, больше про ЖКТ. Давай покомментируй, Марина. ЖКТ, как работает? Желудочно-кишечный тракт. А, же. это, это неплохо не, не работает. Неплохо работает. Ну, вот, э, ну если в день жидкого не поем, дискомфорт чувствуется. Угу. Обязательно, оно такое тепло-горячее, что-то попить, угу. что Помогать лучше... ему, да? Да, да, да. Угу. Так, есть. Сделали очищение. Теперь второй этап у нас э, тонизирование. Но я хочу сегодня сделать... Uh, небольшой такой финт. Uh, финт. Я думаю, що він у мене вийде. У нас є от такий от ексфоліант для обличчя, і після нього альгінантна маска для обличчя. От ми сьогодні будемо з Маріне ось цю вот вот штучку. Значить, на очищену шкіру, оминаючи зону навколо очей, нанести ензимний ексфоліант і залишити на 15 хвилин залишки змити водою. От дивіться, що ми робимо. Мы берем вот пакетик, вырываем его. Он так нормально, в общем-то, я вам хочу сказать, двухсторонним скотчем прилепленный. А, значит, и наносим цей эксфолиант. А почему нам важно сделать сегодня вот этот вот э, такой глубокое очищение кожи. Потому что, девочки, если для молодой кожи это такая штука, которая оминает шкиру навколо очей, навколо губ, если для молодой кожи глубокое очищение, оно как бы ок, но не обязательно, то для девочек 35 плюс это прям то, что доктор прописал. Потому что у нас быстро, в молодой коже быстро рождаются клеточки и живут дольше. У нас они рождаются но они прям очень трудно отшелушиваются. И поэтому, если уже в нашем возрасте, например, получаются заломчики, то нам для того, чтобы эти заломчики сделать меньше, нам прям надо обязательно очистить кожу глубоко. И вот эксфолиант, он как раз и делает это. Он как бы отшелушивает вот эти вот роговевшие клеточки кожи. Знаете, вот у нас же не видно так, как на пятках, что там, ого-го, сколько наросло. Mm -hmm. Ой, нас смотрят 7 человек. Я вас обнимаю. Хоть напишите кто с из о уже бачу э, перша травенск. Вот, а, то... Э, если посмотреть, то у нас на коже лица в том числе очень часто собирается так много ороговевших клеточек, что мы их не снимаем, заломчики морщинистые получаются, мы их не можем глубину уменьшить. Тому що ми просто не знімаємо вот торговеший слой кожи. Ну як ви не зроблені з не, по... не пошошивши п'ятки там щотка, як ви їх зробиєте ніж? Да ніяк. Ви, хоч який там крем нанесіть зверху, він туди просто не може дойти. О, Запоріжжя вітає атлічна! Перша травень Запоріжжя О, Дивіться, у нас є декілька е, хвилин, щоб побути з ексфоліантом, е, потім його змити, і потім на очищену шкіру е, нанести масочку альгінантну і потім її змити водою ще там через хвилин 15. Можливо, ми десь не будемо витримувати такі е, ну, дійсно довгі проміжки часу. Потому что у нас сейчас мастер-класс. Но мы у Марины спрашиваем. Марина, как самочувствие? Прекрасно, тільки холодіть слегка. Холодить слегка, у нас тут не жарко. От. А, ну і дивіться, Чим ще можна робити глибоке очищення? А, мені дуже подобається а, саме скаточка наша з равликом, але сьогодні мені знімала відео навіть моя донька, яка каже, мама, ну ти розумієш, яка штука. Отут от от я по чомусь не можу викатати цю скатку. І я ще раз вам хочу сказати. Сказать. Марина, кстати, тоже сказала. У меня тоже она как-то так сложновато выкатывалась. Девочки, скатка на маленькой вот этой вот поросли, которая у нас у всех есть. У мужчин она тут выглядит как щетина, а у нас тут просто нежные-нежные волосочки. Скатка действительно накатывается на эти волосочки и потом трудно убирается. Чем она убирается добрая? Она прибирается добрая, самая звичайным маслом, знаете, к что вы взяли там какое-то массажное масло или какое-то лавандовое или даже в крайнем случае подсолнечное, вы его легко отсюда уберете. И поэтому я говорю, что скатка классно работает лоб, нос и гайморовые пазухи и подбородок. То есть вот эта вот часть сюда можете не заходить. И она очень классно работает на что нас, видимо, на ножках, она тоже классно скатывает. Вот между пальчиками, потому что многие говорят о том, что есть там какие-то грибковые заболевания. А вы тоже понимаете, что у нас нету такой культуры, когда нас научили даже правильно мыться, напишу скрабироваться. Поэтому мы сейчас будем с вами немножко в этом упражняться. Так, ставлю новую водичку. Угу. Вот. И сейчас будем смывать э, вот эту вот э, эксфолиант энзимный и наносить масочку. Это будет второй уже крок у нас. А, кстати, обязательно меняйте водичку. То есть, когда вы смываете одно, это одна часть вашей кожи, да, вот, чтобы у вас хотя бы с водичкой это, ну, не было такого, что вы одной и той же водой это делаете. Ага. Есть. Так, ну что, как самочувствие? Хорошо. Хорошо. Залушка зменита, вже з теплого. Ага. Так, у нас є такий момент, як неровность кожи. Она, кстати, притаманна дуже багатьом людям, які граються тим, що трошки видавлюють якісь там мыти. Я вам скажу, що я сама така, знаєте, в молодості, Ну, ми ж все такі Типа я сама лучше знаю. Вот. Э, у меня дитина цим балуется. Але, э, знаете, когда я вот бачу женок, и э, потом там, знаете, там шрамики остаются. Mm -hmm. Вот эти вот шрамики, их, э, кстати, лучше всего э, они подтягиваются именно тем, что вы делаете глубокое очищение mm -hmm. и занимаетесь э, фейс-фитнесом. Тобто наші мишці, отувність, ми можемо добитися поверхності більшої глибоким очищенням, а далі підтягувати його лица ми можемо тільки фейс-фітнесом. Ми, до речі, теж зробимо декілька таких, я покажу, якщо це саме рівень підборіддя, наприклад, давайте покажу. Угу. Это первое. Ну и мне очень нравится вот это вот упражнение, когда вы делаете, так, Марина. Mm -hmm. а? Mm -hmm. а? А, уже в прошлый раз Да, делаем. очень хорошо, потому что это тоже ваш подбородок. Ну и очень классное упражнение, когда вы делаете, открываете рот вот так вот okay. и пытаетесь типа носик сделать курносом. Mm. Но при этом ваша задача, чтобы он не подтягивался лбом. То есть вот эту вот часть уметь шевелить. расшевелить. Ничего себе. Да, и Домашнее так. Домашнее задание. Домашнее задание. Да, глядя на себя, э, в этот самый, в, э, в зеркало, да. Дивитель значит, э, беру альгинантную нашу масочку. А я думаю, що багато хто бачив цей наборчик. У нього, до речі, дуже гарна ціна там, на е, значить, дивіться. Е, так, вік використання. 18-65 лет. Подходы для будь я кого-то и в том числе для сухой, чух, чутливую и схильную для под, до подразной. Значит, альгинатная масочка, она тоже такая реденькая. Вы ее разносите и она очень хорошо работает как увлажнение. Вот смотрите, не питание, не питание, а именно увлажнение. Вот. Я, конечно, в последнее время очень люблю наши масочки а, сплотяные, а, потому что, наверное, потому что, э, ну, знаете, одел, одела масочку и пошла. Mm. А, вот. А, это, конечно, немножко а, по-другому она ощущается, потому что ты тут просто нанесла. И а, она работает. А, так, ну что? Есть у нас масочку положили. Так, водичку меняем. И сейчас мы с вами будем после масочки, когда снимем масочку, делать э, дневной крем и уход вокруг глаз. Но прежде чем мы это будем делать, нам надо э, использовать еще и тоник. Вот про тоник сейчас скажу отдельно. Потому что тоник мы будем использовать, тоник мы будем использовать а, тот, который у нас называется...